Рок енрол живий. Діана Арб'яніна в Україні відзначила власне сорокаріччя, дала низку концертів та зізналася українцям в коханні в нашому ефірі. Зустріч випускників зірка російського року Діана Арб'яніна у Києві. Тренерка перших сезонів Голос України гостює на музичній презентації свого підопічного Рождена носі. Домовилися повільно. Диана поприв складную политическую ситуацию между Украиной и Россией. Ты все таки приехала на презентацию альбома одного из своих улюбленных педагогичных голос Украины Рождена. То, что Ротик молодец и что он сегодня будет играть, я считаю, что это так круто, это круче намного, чем все все дрязги, все грязные инсинуации, которые сейчас происходят в политике. И то, что я сейчас здесь, говорит о том, что украинцев и русских тех людей, которые действительно друг друга любят, не по, скажем так, по политическим новостям, а действительно в душе, а, ничего не может разобщить. Я, я, не могла, конечно, остаться в стране от этого, и поэтому я здесь. Твои коллеги рок-музыканты поддерживали Украину в российско-украинском конфликте. Ты долучилась до этого руху, или ты осталась осторонь? У нас вот а, в России, что касается того, что происходит в стане музыкантов все не так просто. Но я как любила Украину, так ее люблю. Я в этом признаюсь. И слава тебе, Господи, что это к тому, что сейчас происходит, не имеет никакого отношения. У меня есть моя Украина. И я помню, как люди, которые здесь вот, которые меня приняли, когда это было, года три уже назад, да? что они действительно чистым сердцем это сделали. И я до сих пор это помню, я это никогда не забуду. Много с твоих коллег, мы можем пригадать и Валерию, которая сидела с тобой поруч у кресла на «Голосе краины», поддерживала действия, подписала славнозвестный лист на поддержку Володимира Путина, выступала на концертах на площади. Мы вместе. Мы вместе, мы вместе. У меня сегодня были, был очень неприятный случай на границе. Меня не пускали, ну, то есть не то, чтобы не пускали, меня очень долго спрашивали, что я здесь буду делать. Когда я объяснила, ну, в общем, что я действительно по-прежнему по, по музыкант и играю рок-музыку. мне сказал пограничник такой пожилой уже мужчина, сказал, что вы знаете вот от таких как вы людей культуры, у нас все тут так плохо и происходит. я говорю почему? он говорит потому что вы подписали бумаги о том, ну, бумагу о том, что мы, что Украина фашисты. я сказала я эту бумагу не подписывала. у нас есть наша правда и мы должны ее держаться, потому что мы же никому не хотим войны, правда? мы же хотим дружить. Пусть это звучит таким детским языком, но тем не менее мы же хотим дружить и продолжать общаться. Я хочу продолжать приезжать в Киев, я хочу здесь играть концерты, я хочу просто приезжать сюда. Поэтому я ему сегодня сказала, что я никаких бумаг не подписывала. Он назвал несколько э, деятелей культуры, которые, к сожалению, подписали эту бумагу. Я не буду говорить их фамилии, потому что уважаемые мною люди. Ну, бог им судья. И предлагали подписать листа, поддержать эти действия, поехать до Крыма, возможно. Поняла. Значит, а, что касается вот этого момента, то тут очень, очень сгущенные краски. Мне ничего не предлагали подписать. Меня ни к чему не, под... не, не призывала мое государство, я имею в виду Россия. А, то есть не было никакого насилия. А теперь сделай вывод. Было ли принуждение в подписях? Например, против а, украинцев, которые а, живут в Крыму. И почему люди подписывали эти бумаги? Может быть, все-таки в этом было и участие их воли? Я свою позицию высказываю совершенно четко и определенно. Я не хочу войны. Вот. Но меня никто, мне никто, не звонил, меня никто не запугивал, и никто из правительства России не делал мне намеков. Я як пела рок, так і пою. для України питання Криму зараз дуже болюче питання. Ти це розумієш? Ти у Криму була не раз з концертами, з дітьми. Я впевнена, що ти чула, що на прес-конференції Володимира Путіна, Ірина Хакомада піднялася і подякувала Володимиру Путіну за історичну справедливість. Що Крим відтепер Росія? Звісно, розсудять всю історію, розсудять Бог. вільно це неожиданно получилось. У мене були плани поїхати в Тимгаду в Крим. играть концерты, потому что из наших рок-музыкантов российских в Крым ездило два артиста, Бутусов и мы. Но я не поеду. Почему? Мне неприятно. Мне неприятно, потому что я не понимаю, как это случилось. Я не понимаю, сколько человек действительно за, сколько против. Это все очень страшные и очень грязные вещи. Поэтому в Крым в этом году я не поеду. Виду ведомо, почему российские артисты, примером скасовывают концерты в Украине. Я не понимаю, почему русские артисты отказываются от того, чтобы играть в Украине. Я, честно говоря, не понимаю. Может быть, их пугает какое-то неодобрение со стороны украинского народа. Но ведь на самом деле, помнишь, когда вот был Голос Украины, я просто всю Украину объездила. И когда я была на западной Украине, я помню, как один со мной летел журналист в самолете и говорил: "Ты едешь в Львов?» да ты что, Ивана Франки, все говорю, да. Он говорит, да там тебя закидают помидорами, там вообще просто москали не любят. Ну, я, правда, не москали, я все-таки из Питера. Дело не в этом. Нічого такого не было вообще. Вот прав правда, везде вранье. Я знаю, що ви товаришуєте зі Славком Вакарчуком. Концерт його скасовують один за одним в Росії. Я помню, ти за цим стежиш. Яка в тебе була перша реакція, коли ти дізналася про те, що концерт Кеннель скасували у твоєму до речі рідному місті у Санкт Петербурзі? А как можно ограничивают свободу людей? ограничивают свободу волеизъявления и ограничивают а свободу, скажем так, высказывания своего мнения. Ты знаешь, океанельзы, условно говоря, без обид, это даже не такой вопиющий случай. А ты же знаешь, что происходит с Макаревичем? Мне кажется, вот это вопиющий. Это человек, который заслужил себе такую неприкосновенность. Происходили такие волнения, причем в российской, а в российском народе. Когда хотели, писали о том, что давайте отберем у него звание героя и так далее, и так далее. Вот это меня, вот это меня на самом деле убивает намного больше, чем отмена концерта Крючука, потому что я знаю, что он сильный, и он зрелый, и что он, вот, он просто в зените своей силы и таланта, и я уверена, что он не пропадет. А как можно, например, человек, который сколько в машине времени 50 лет по моему уже да вот как можно такой устраивать в отношении к человеку который просто высказал свое мнение у кошки хочет уже Славские звезды ще лапы,